В нашем современном мире редко кто встает на работу до восхода солнца. Качканарские окна начинают вспыхивать ярким светом с 5 часов утра. Раздается перезвон будильников. На улице города вырываются ароматные запахи горячих завтраков. Это собираются на дневную смену горняки, железнодорожники. Оля, я готов. Каждый раз, чтобы собрать на работу мужей, жены встают немножко пораньше. Второе. Конечно, мясо. Стряпанное мясо в первую очередь. Бывает, что некогда поесть. Я ругаюсь. Бывает и проквасит. Я говорю, почему не ел? Некогда было. Работы много было. Ладно, хватит. Чистая рубашка и сумка с обедом ждут своего хозяина. И каждый раз неизменно и счастливо на дорожку. Вроде бы мелочь, а как помогает в работе. С каким настроением уйдет, такое настроение и останется на работе. Если будет плохое настроение, то надолго у человека оседают такие мысли. Стараемся, чтобы нормально уходил на работу, чтобы все в порядке. Перед раскомандировкой у железнодорожников всегда есть несколько минут для того, чтобы пообщаться, поделиться семейными радостями, спросить совета у старших, а то и просто рассказать свеженький анекдот. Корреспондент спрашивает у пожилой женщины, всю жизнь прожившей около железной дороги: «Скажите, пожалуйста, сказалась ли такая близость к железной дороге на вашем здоровье?» На что женщина ему ответила: «Да-да-да-да, да-да-да-да, да-да-да-да». Заходим, время! Пройден медосмотр, выданы наряд задания, зачитаны приказы. Бригады разъезжаются по своим участкам и локомотивам. 201 можно набираться. Понятно. И вы опять поехали, 201? Дан сигнальный гудок. Поехали. Привычные движения рук на пульте машиниста и еще не остывший от ночной смены трудяга локомотив трогается в путь. Для человека непосвященного работа на железной дороге представляется чем-то вроде прогулки. Сидишь в мягком кресле, переключаешь пару рычагов, следишь за несколькими циферблатами, а за окном бегут зеленые рябины, ветер обдувает лицо. Эх, романтика! Но как ошибочно это первое впечатление. Дорога готовит немало сюрпризов. А вообще, непредвиденных случаев не сосчитать. Главное – суметь найти выход из любой ситуации. Коровы ходят, смотри, Серега, прямо на станции. А? Вон 3 коровы, ну теленка. Задание. В электровозе скрыты от глаз десятки километров проводов. И по всем бежит ток. И все его пути машинист и его помощник должны знать. За их плечами не просто тысячетонная махина, а ценный многотонный груз. Безопасность движения всей техники по путям зависит прежде всего от путейцев. Каждый день, какая бы ни была погода, а погода на Урале может поменяться за пару часов, выходят они на железнодорожные пути. Сейчас вот они где-то, если работают, то могут остановить, все, пока путь не сделают, будут стоять. За нами другие будут стоять. То, что зимой они в холод и всяко, летом в жару работают. Не позавидуешь, что ты. Когда работаешь с одним и тем же человеком бок о бок по 12 часов, да еще в таком маленьком пространстве, как кабина электровоза или тепловоза, возникает психологическое напряжение. Разрядить обстановку помогает добрая шутка. Помощник машиниста высунулся из окна локомотива. Машинист видит и делает ему замечание: «Высовываться из окна запрещено». «Ну, знаете ли», — взрывается помощник, — «хочу и высовываюсь». «Как тебе угодно», — пожимает плечами машинист. «Но если ты своей головой повредишь встречный электровоз, ты заплатишь за это». Работа железнодорожного диспетчера требует концентрации внимания на протяжении всей 12-часовой смены. Диспетчер
должен быть в курсе всех передвижений техники, ремонтных работ путейцев и контактников. Работа напряженная же тоже там. Вот сейчас вот день, вот эти все путейские машины, там всякие вот эти дрезины, контактники, тут все же вместе, все это мелкое, все надо туда-сюда. И надо же руду ведь еще возить, помимо всяких этих работ. Вот. Еще больше информации. Но некоторые бывают, у них там этот дежурные, что нервничать начинают уже по рации это самое, чем там погромче, да поэтому. Конечно, склад ума совсем другой, женский характер ведь все равно не понять. Бывает, на какой-нибудь другой локомотив поставят, другой номер локомотива, вот она вызывает там, допустим, 64, а ты сидишь как бы, ждешь, пока тебя вызовут. Или бывает такое, что она вызывает, не отвечаешь, она знает, что ты работал, как все время работаешь там на 01, она уже говорит 01, ты сразу опа, уже работаешь на другом. Ну, они уже тоже знают, что привыкаешь. Все подразделения УГЖДТ работают как большой слаженный механизм. Ежедневные профилактические работы на контактной сети, текущий ремонт путей, вагонов и локомотивов. Электровозы пробегают сотни километров, перевозя руду и готовую продукцию. Всегда на подмоде юркие тепловозы. От того, как машинист и помощник относятся к своей машине, напрямую зависит то, как эта самая машина будет себя вести в течение всей рабочей смены. У каждой из них свой характер, свои капризы. «Ласточка» – так ласково называют их железнодорожники. Ну, ласточка. Как не любить? Мне кажется, любой, что машинист, что помощник свою машину любит. Бывает, конечно, и повыделывается что-нибудь. Кормилица. Большинство тяговых агрегатов и думкаров работают на комбинате не один десяток лет. Наши Л-10 давно уже стали раритетом и нигде, кроме как на Качканарском ГОТе, не работают. Приходится ремонтникам перебирать двигатели, латать вагоны и вновь выпускать машины на пути. Ну, пока вынуждены работать на том, что есть. В этом году обещали нам купить новые локомотивы. НП пока не получилось. У нас один только локомотив в этом году мы получили. По следующему году нам обещают по программе обновления 3. В основном проблемы только с локомотивами. Так, тепловозный парк, тепловозов не хватает. Но это тоже по программе у нас есть, по обновлению. Там тоже в следующем году будет один тепловоз новый. Очень много марок локомотивов, как 10-е, 20-е локомотивы. ОП, НП. Это 4 только вида на перевозке горной массы. Конечно, все держится на машинистах и инструкторах, на старших мастерах. Молодые освоили локомотивы, работают уже старшими мастерами молодые ребята. Бывает, выпадают жаркие денечки. Жаркие по срокам выполнения работ и по температуре на улице. Сегодняшний день можно назвать днем больших ремонтов. Температура воздуха плюс 33. Кипит работа у путейцев, у контактников. Нет свободной минутки и у дежурных по станциям. Пока стоит хорошая солнечная погода, надо успевать готовиться к зиме. Сегодня с утра закрыт проезд на Северный карьер. На железнодорожном переезде контактники проводят замену сети и опор. Вся бригада слаженно выполняет свою работу, но заметно мастерство каждого ремонтника. Это очень напоминает игру оркестра, когда у каждого инструмента своя партия, а в результате мы слышим все произведение в целом. Ну вот летом они стараются, конечно, как можно больше сделать объема работы. Зимой-то тоже трудно же. Зимой световой день маленький, холодно. Они, ну что они, так только аварийные какие-то такие делают работы и все. А летом вот основные у них сменяют контакты, ну, там, вот, если путейцы пути делают, допустим, контактники, после них уже контактной сетью занимаются. В управлении железнодорожного транспорта работа не останавливается ни на минуту. Уютную тишину нарушают гудки проходящих локомотивов. В воздухе витает смесь запахов солярки,
горячего железа, мазута и знакомый каждому железнодорожнику запах тормозных колонок. Через так называемые ворота комбината отправляются вагоны с еще теплыми окатышами и агломератом. А это значит, что сегодняшняя трудовая смена 10 тысяч качканарских говняков не прошла даром. Скоро продукция комбината попадет в доменные печи, а потом превратится в металл, в котором живет частичка качканарских сердец. В металл, который будет служить на благо седого Урала, на благо Родины.